Ну и немножечко я расскажу и покажу сами карты. Я хотела показать вам, дорогие друзья, насколько гармонируют карты Таро Камина и карты Оракула от алтайской ведьмы. Я, конечно, не специалист в съемках, извините меня, пожалуйста, без штатива, каких-то светительных всяких разных прибамбасов, но попытаюсь, извините, если что не так. Итак, я уже сняла 2 ролика, извините, что тоже много времени уходит на основную работу, и уже есть небольшие видеоролики про карту Шут и про карту Король Кубков. Насколько я понимаю эту карту, эти карты, насколько они совпадают с вашими, тоже судите сами. Вот.